La seule route qui relie la capitale géorgienne Tbilissi à la frontière russe est sinueuse, souvent étroite et truffée de nids de poules. On s'enfonce au cœur du Caucase, jusqu'aux confins de la Géorgie, pour tenter de rencontrer ces Russes qui fuient leur pays. À la frontière, une colonne de camions en provenance de Turquie, d'Arménie ou d'Azerbaïdjan patiente avant d'entrer en Russie. Dans le sens inverse, des voitures au drapeau blanc-bleu-rouge arrivent en Géorgie. რამდენად უკავშირდება იმ ფონს, რა ფონზეც დღესდღეობით არის მსოფლიოში რაღაც პატარა გაჭირვებას ვეძახი იმ ვის უხარია ომი, ხო? აი, ეგ ნამდვილად არ ვიცი. On essaye donc d'en savoir plus auprès des principaux intéressés. Mais c'est sans doute trop tôt, trop dur de parler à peine avoir dit adieu à sa terre d'origine. Tbilissi, capitale de la Géorgie. Depuis la fin de l'Union soviétique, nombreux sont les Russes restés vivre dans ce pays, mais leur chiffre a explosé depuis la guerre en Ukraine. En effet, près de 40 000 personnes sont venues se réfugier ici. C'est dans les quartiers les plus pauvres de la banlieue de Tbilissi qu'on retrouve une grande partie de ces exilés. Quelques habits emportés à la hâte, partirent sans se retourner. Daria a pris conscience du chemin parcouru depuis qu'elle a décidé de fuir il y a une semaine à peine pour des raisons politiques. On the day that the war began, on the 24th of February, I knew that nothing good is, that it doesn't expect us. But honestly, I didn't believe that it will be so bad. Because when all the independent media started to shut down, I felt very alone and very threatened. Inquiète pour sa mère restée en Russie, Daria ne se laisse néanmoins pas abattre. La journaliste reste active sur les réseaux sociaux, tweet et relaie toute information utile pour ses compatriotes. When propaganda is everywhere, it's on every corner, it's in every village, then things like in internet sources, it's already something more complicated. And a lot of people are just deprived from this information, and at the same time, it's not their fault. Like it's one of the things that the regime is using to build itself, like to be stronger. Car l'étudiante en sciences politiques à l'université de Prague, où elle est désormais interdite de séjour du fait de sa nationalité, sait de quoi elle parle lorsqu'elle invoque la liberté d'expression. And that's the worst thing that can happen, like when they deprive you from your right to say things that you want to say. And this is like what everyone should be afraid of, like the democracy and freedom of speech is our best. Is our greatest gift, and it's not a gift, it's something that you fight for. And some people, yeah, I believe they don't want to fight, they just... Si la Géorgie est plutôt ouverte à l'accueil des victimes de la répression, on sent aussi très clairement la solidarité avec l'Ukraine partout dans les rues de Tbilissi. Parmi les Russes qui sont arrivés en Géorgie, beaucoup de jeunes comme Sérafim. À 21 ans, il a quitté sa ville natale pour éviter d'être enrôlé dans l'armée, lui dont les rêves sont empreints d'idéaux pacifiques. Я хотел быть актером, у меня была такая мечта, но я всегда понимал, а что дальше? То есть какое это кино, какие это театры, чем сейчас занимаются актеры, которые остались в России? Это же кошмар. То есть они лишатся... Если они против, они лишаются работы, потому что это все бюджетные учреждения. И, в общем, вот так. Il nous a donné rendez-vous dans l'arrière-salle d'un café car pour l'instant, impossible de nous recevoir chez lui. On comprend l'état insalubre de son appartement.
И плюс еще стали происходить какие-то очень тревожные вещи. Например, вот появился вот этот символ, который собой представляет вот эту букву Z, но это стало каким-то фашистским, на мой взгляд, символом, потому что люди, они выстраиваются, то есть они своими телами как бы образуют вот эту букву Z, они выстраиваются в ряды, делают какие-то вот эти манифестации, и это очень страшно выглядит, и, в общем, это для меня какой-то знак очень тревожный. Et s'il se trouve maintenant en lieu sûr, en Géorgie, l'insécurité qu'il habitait en Russie ne l'a pas complètement abandonné. Они живут рядом с огромной страной, которой непонятно, что будет делать дальше и куда она развернется, куда силы России pойдут дальше. И я здесь это очень хорошо почувствовал. La menace russe, les Géorgiens savent de quoi il s'agit, eux qui en ont déjà fait les frais à plusieurs reprises, puisqu'un conflit de longue date existe entre les deux pays. Dans ce sanatorium situé dans la banlieue de Tbilissi et aujourd'hui réduit à l'état de ruine, vivent des Géorgiens chassés d'Abkhazie en 1992. À l'époque, Tamar n'était qu'un bébé, pourtant la guerre qui fait l'actualité résonne plus que jamais dans son esprit. რაზეც აბსოლუტურად ყველა საუბრობს და ის რაც ახლა ხდება უკრაინაში ძალიან ნაცნობი არის აქ მცხოვრები თითოეული ადამიანისთვის და ამიტომ კიდევ უფრო მძაფრად არის აღქმული ის თუ დღეს რაც ხდება იქ. როგორ ხარ? კარგად. დაშვები. ოკეი. Alors, 30 ans après le drame qui a touché son peuple, et compte tenu de la situation actuelle, quand la Géorgie devient terre d'accueil des Russes, forcément, ça lui laisse un goût amer. Mais c'est surtout quand ils viennent en touristes que c'est problématique. იმის ფონზე რაც უკრაინაში ხდება და ვთქვა ცოტა კიდევ უფრო ადრე რომ დავუბრუნდეთ რაც საქართველოში რუსეთის გამო მოხდა ჩემთვის მორალურად და ეთიკურად ძალიან მიუღებელია ის რომ ვთქვა რუსები აქ ჩამოდიან და ისევ ჩვეულებრივად სურთ ხინკლის ჭამა თუ ხაჭაპურის ჭამა და ვთქვა საკუთარ პასუხისმგებლობას ვერ იაზრებენ აი ძალიან სამწუხაროა რომ ერში ეს გააზრება იმის რომ თავადაც არიან იმის შემქმნელები Mais l'opposition existe et la résistance russe qui s'organise en Géorgie veut justement faire face à ses responsabilités. Parmi une centaine de jeunes activistes, on retrouve Daria, la journaliste à peine arrivée en Géorgie. At this event yesterday, there was a Georgian journalist who's been explaining how the war of 2008, how it traumatized people and how it even became possible, and how Russian propaganda was done, like in that period. Ce soir, cette jeunesse militante est venue écouter la conférence de Lev Ponomarev, légende russe de la défense des droits de l'homme. Правозащитным движением, да и политикой занимался очень давно. Ничего делать не может. Вот здесь, видите, одна молодежь, поэтому это влияет на молодежь, и это поколение, как бы, оно становится более и более оппозиционным. В России нет просто даже такой традиции, чтобы выходить на улицы. Первое, могу еще добавить, что такой процесс может быть только в Москве и в Питере может быть. Это может быть, если война затянется, и будет реальная экономическая катастрофа. Она будет в конце лета. Ну, конечно, есть общая надежда на то, что люди, которые рядом с Путиным, понимая, что ответственность будет и на них ложиться в случае катастрофы, может, в какой-то момент подскажут ему, что надо выходить. Le lendemain matin, on retrouve Sérafim. Il est venu rendre visite à ses amis Alexei, Sonia et Sacha. Cette famille de Russes a pris la décision de quitter Moscou parce que rester dans le pays était devenu moralement insoutenable. Если ты только началась война, ты становишься ее участником в отношении людей, которых убивают тысячами и так далее. Поэтому это, конечно, моральный вопрос. Но это вопрос сложный.
Я много встречаю разговоров о том, что «а что вы вообще идите, давайте, протестуйте» и так далее. Но сейчас это то есть система силовая, система подавления выстраивалась все 20 лет. Et malgré cet exil forcé, pas question pour les enfants d'Alexei de répondre par la haine et par la violence. Я знаю людей, которые там сжигают чучело Путина, русские на Тбилисском море, и просто говорят с пеной у рта, что я хочу, чтобы Путин умер. То есть я понимаю, что я этого человека ненавижу, конечно, но как бы желать ему смерти, что-то такое, я понимаю, что это порождение тоже того же самого. То есть, и поэтому я испытываю скорее очень сильное разочарование. Alexei et ses enfants sont juifs. Peut-être iront-ils chercher un avenir en Israël, une chance que d'autres n'ont pas forcément. Mais quoi qu'il en soit, le retour en Russie n'est pas envisageable pour l'instant. Жить в страхе в России, Возможно, действительно да. в страхе, потому что ты не знаешь, что с тобой произойдет вообще, придут за тобой или нет. Но это как будто... В первую очередь, конечно, мне просто очень страшно. И, конечно, я чувствую злость невероятную. Мне было бы очень тяжело находиться сейчас там, потому что там действительно очень много людей, которые поддерживают войну, и слышать это очень сложно. Я не хочу просто испытывать эту злость. Июня? Quant à Séraphin, il a reçu une invitation de courte durée en Suède pour se produire dans le cadre d'un festival de musique. Mais l'avenir du jeune russe reste incertain. Как-то говорили, что вот, русские люди, они такие сложные, они такие интересные, у них там, конечно, Путин, но вот как бы такая загадочная русская душа, то потом это развеялось все как будто в мгновение, и люди увидели, что накопилось там внутри в России, и они настолько этим шокированы, что уже аргументы вроде Достоевский, Толстой, Чайковский, они уже не рассматриваются никем. La richesse de la culture russe est mise à mal par l'ignorance. La liberté d'expression menacée par la dictature. Alors, comment survivre intellectuellement à la débâcle? I'm doing my job. I'm connecting people. We're connecting with each other, and we're trying to be happy and like build our small new lives in this new environment. Et c'est peut-être eux, ces jeunes exilés, qui organiseront la révolte et pourront réinventer, loin de leur patrie, un avenir à la Russie.